І ще, до речі, про хороші ініціативи допомогти переселенцям з Донбасу, пораненим військовим та сім'ям загиблих в АТО, організувати гуманітарну допомогу на Донбас в зону бойових дій насправді дуже легко. І як це зробити, точно знає як ніхто інший співзасновник та голова правління благодійного фонду. Кожен зможе Марина Лисак, яку ми вже вітаємо наші студії. Доброго ранку ну, розкажіть нам, будь ласка, насправді, от як це все відбувається, і от як наприклад ви особисто вирішили займатися цим волонтерством. Но в принципе для меня это необычно, да, потому что всю свою жизнь я занималась неформальным образованием, я занималась лидерством, я занималась социальными проектами. Но путь благотворительности он был достаточно резкий. Это началось в феврале, это началось на Майдане, это началось с волонтерства 24 часа в сутки, 7 дней в неделю. Да. Когда в течение года, наверное, мы с нашей активной инициативной группой занимались тем, что не могло сделать на тот момент наше государство, которое столкнулось с ситуацией, которую мы сами все знаем. И образ... Образовалась группа инициативных людей. Нас было человек 10. И в какой-то момент я создала в интернете, в Фейсбуке, платформу волонтерскую, на которую начали поступать просьбы и приходить э, какие-то предложения о помощи. То есть, да. именно интернет помог, сделал а сделать так, чтобы эта вся волонтерская да, инициатива была максимально эффективной. А да? Да? 10 людей, а вот на, на сегодняшний день сколько а, На сегодняшний день э, мы, в принципе, уже переросли немножечко в другой статус. да, То есть, если говорить о интернете, то на данный момент у нас есть две страны страничке. На одной странице это 30 тысяч подписчиков практически. На uh -huh. второй странице, страница Кожин нашего фонда, уже на данный момент около 3 тысяч подписчиков. То есть это люди, которые активно интересуются и хотят помогать. Uh -huh. А скажите, как правильно организовать взагалі эту волонтерскую деятельность для того, чтобы все силы, вот это желание было максимально эффективно использованы? чтобы это можно эффективно допомогти? Это очень хороший вопрос, потому что на данный момент, в принципе, волонтерские инициативы, это то, что держало, да, на плаву, то, что очень помогало в разных областях э, в нашей стране. И здесь есть несколько вещей, я могу сказать, наверное, только конкретно о нашей истории, э, потому что название «Кожан-можи» — это не только название, это наши принципы, это наши ценности, это наше видение, потому что каждый человек, он обладает ресурсом. Это не обязательно история про деньги. Да? Каждый человек может помогать, будь то э, лайк в Фейсбуке, перепост каких-то действительно проверенных вещей, будь то отдать вещи переселенцам, так. Будто ходить в госпиталь и на, посещать, навещать наших ребят. У нас э, с этим история такова, что нам помогают не только в Украине, не только в Киеве, нам помогают со всех э, уголков мира, потому что э, в диаспорах, во всех диаспорах, где есть украинцы, и даже нет украинцев, mm -hmm. но есть люди, которые нам сопереживают и сочувствуют, каждый из них помогает как может. Есть девочки в США, которые бегут в марафон и передают вырученные средства в наш фонд. Есть девочки в Португалии, которые проводят ЯР, Украинские благотворительные собирают Среды. средства и передают это все в помощь раненым и семьям погибшим, нашим подопечным. То есть каждый обладает ресурсом, и очень важно просто в этой истории не допустить момента выгорания у волонтеров. Потому что когда в течение года мы сами, вот почему мы пришли уже к организации, к тому, чтобы перейти из просто волонтерской инициативы в фонд, мы понимали, что делиться ты можешь только тем, что, чем ты полон. Да? То есть делиться ты можешь только тем, чем у тебя да, что у тебя есть в избытке. У некоторых людей это деньги, у некоторых людей это какие-то эмоции, это чувства, у некоторых это время. У некоторых у нас была потрясающая история с бабушкой, которая принес, приносила теплые вещи, несла вот все, что у нее было в доме. Денег, конечно же, у нее не было. И в тот момент, когда она поняла, что у нее закончились все ресурсы, она вышла на остановку и начала людям рассказывать, куда они могут прийти, чтобы помочь. Это будет, когда помогает, не Абсолютно. да, Реально Это не вставки. всегда история про деньги, это история о том, что каждый из нас находится в том состоянии сейчас, что он может помочь. И нужно делать это правильно. Uh -huh. Скажи, а какие-то, возможно, есть основные направления, за которыми, ты, ну, которыми занимается фонд «Кожен Конечно. У нас на данный момент мы начинались с вот этой волонтерской инициативы, которая, как мы это называли, тушили пожары. Да, когда мы видим, что вот здесь, там, не знаю, раненые, которые сейчас тяжелые, невозможно государство или не сможет этим справиться, мы занимались этим. Потом мы немножечко больше определились с нашими видами деятельности, потому что, когда началась волонтерская инициатива, уже эти ниши становились заполнены. То есть люди понимали, что и как делать, они подключались. На данный момент у нас есть четыре основных вида деятельности. Первое – это помощь людям, которые пострадали от этой войны. Это раненые, это семьи погибших, это переселенцы. Люди, которым сейчас нужна наша помощь, это адресные заявки, которые поступают к нам, и мы стараемся их закрыть. Вторая история – это немножечко больше о системности. Потому что мы много занимались ранеными и понимали, что иногда мы вкладываем в одну историю, чтобы спасти жизнь для достаточно большого количества средств, но потом у нас появилась возможность делать это чуть более системно. Да. Это Мы назвали это направление развития здравоохранения в Украине. Что это значит? Мы помогаем больницам. Угу. На данный момент нам уже есть около 40 подопечных больниц по всей Украине, которым мы оказали так или иначе помощь. Разумело. То есть это гуманитарная помощь, которую присылали из-за границы из диаспоры, это медоборудование, мед которое мы поставляем в больницы. Марина Лысак, да. спецосновник и глава правления Одійного фонду кожен зможе, але ну, особливо я може вам. вже кожен. може. Кожен може і вже може, і ще зможе. Дякую вам за цю розмову. Нагадаємо, друзі, лише в рамках соціального проекту Я це зможу у нас якраз стартував місяць добрих справ. Більше консультації, більше інформації ви зможете отримати на ресурсі safeconnection.org. Викладайте Орк, викладати ці фотографії фотографії добрих справ і отримати за це призи. Дякую вам, друзі.